Добрый день, дорогие слушатели! В сегодняшнем видео я хочу рассказать вам о том, зачем приводить себя в форму, похудеть после первых родов до наступления следующей беременности, и о том, как лучше отнестись к набору веса во время беременности. Я сама когда-то переживала, что лишние килограммы могут неизбежно отложиться у меня, что они со мной останутся. Я думала, что все это лишнее, это мои запасы жира, но, как оказалось, набирать вес от 11 до 15 килограмм – это нормально во время беременности. Здесь я привожу таблицу, где указано, сколько, куда расходуется веса. И из него видно, что только 3 килограмма – это ваши запасы жира, которые и то израсходуются потом на производство молока, грудного молока, если вы будете кормить ребенка грудью. Поэтому можете отнестись спокойно к набору веса, в принципе, и главное, чтобы оно не перешло пределы нормы. Но если вы все-таки набрали, тогда лучше избавляться от излишков жировой ткани, потому что эти жировые ткани выделяют гормоны, такие как лептин и адипонектин, которые отвечают за ваш метаболизм, то есть обмен веществ. И после беременности у женщин, в зависимости от массы тела, меняется их уровень. Например, лептин, он может в обычном состоянии лептин отвечает за чувство сытости, но когда его уровень повышается, организм перестает реагировать на этот гормон и перестает чувствовать сытость. Этот же гормон влияет и на овуляцию, так что он может ухудшить зачатие следующего ребенка. Следующий гормон адипонектин, он наоборот снижается при избытке массы тела. Его снижение грозит диабетом при последующих беременностях. И поэтому лучше приводить себя в форму, потому что с каждым разом все будет сложнее и сложнее худеть, с каждой беременностью. И о том, как себя можно привести в форму, похудеть без диеты, я рассказываю уже в следующем, то есть в предыдущем видео, которое я снимала. В описании ссылка будет, можете перейти и посмотреть. Если вам было полезно это видео, ставьте лайк, подпишитесь на меня. Всем пока!